Всем огромный привет! Вы находитесь на моем канале «Сказочная страна Амигуруми». И сегодня я хочу вам показать мастер-класс на вот такую вот маленькую сумочку, небольшую сумочка-мешочек в форме черепашки. Это небольшой мешочек, размер этого мешочка, значит, ширина 15 сантиметров, если брать голову и конец мешочка, хвостик. Вот это 15 сантиметров, высота 12 сантиметров. То есть вот такой вот небольшой мешочек. Связан он из плюшевой пряжи. Вот он такой кругленький. Вот так он хорошо стягивается, завязывается на бантик веревочкой. Ремешочек я не вязала, хотя в мастер-классе мы будем с вами вязать ремешок. Здесь я взяла просто такую репсовую ленту, как лямки делают на рюкзачки. Купила на Алиэкспресс такую ленту, вот, и пришила и украсила вот такими вот розочками. Ее можно пуговички какие-то взять, можно, ну, что-либо взять, чтобы оформить вот эту вот часть. И когда мы пришиваем, с обратной стороны ничего не видно, то, что мы пришили с вами. Вот на обратной стороне тут немножко видно, что пришито, ну а так она вообще не видна, стежки. Вот она пришивается снаружи, я еще ее проклеила, пришила и вот сделала вот такие вот розочки, наклеила, чтобы шов этот был красиво оформлен и не видно было его. Точно так же сделала и сзади. Вот мешочек стягивается и очень красиво смотрится вот такая вот черепашка. Размер тесемочки 50 сантиметров. Ну, а там меряете, если вы вяжете на заказ, то для ребенка 50 сантиметров я оставляю. Ой, вернее, не 50 сантиметров, 1 метр. Не 50 сантиметров. 1 метр. Метр вот этой вот ленты репсовой. По-моему, репсовая лента это называется. Такая плотная для рюкзаков. А вот. И украсила бусинками, или то, что у вас есть, можно пуговичками, можно, ну, что угодно можно. Можно просто узелочки завязать и все. Вот такое вот донышко. Ввязывается лапки, все, лапки, голова, хвостик вывязывается, лапки, голова ввязывается, поэтому пришиваются только лямочки. Вот такой вот небольшой мешочек. Очень красиво оформленный. Если вам нравится такая вот сумочка небольшая, то приглашаю на свой мастер-класс. Приятного просмотра! Итак, нам понадобится два вида пряжи, вернее, цвета пряжи. Значит, это такой вот, значит, на видео он какой-то желтый, а вообще в реале он такой вот абрикосовый цвет, он и не желтый, и не оранжевый, такой вот какой-то интересный цвет. Ну, это я взяла цвет такой вот на лапки и на голову, на тело черепашки. Тело черепашки тоже вы можете выбрать другую любую расцветку. И сама сумочка у меня будет вот такая вот бледно-розовый цвет, такой пудро-розовый, можно сказать. Это у меня пряжа на 100 грамм 120 метров. То есть цвет вы можете тоже подбирать. Для вязания веревочки, которая будет стягивать сумочку, у нас будет Ярнард джинс номер 20. Тоже такой вот подобрала, просто немножко, чтобы оттеняла, не под сам цвет, а немножко темнее взяла. Дальше нам понадобится 2 бусинки, это тоже по желанию, у меня просто есть бусинки, это для украшения веревочки. Дальше глазки 8 миллиметров.
Если бусинок у вас нету, вы можете взять ну, какие-то любое другое украшение, либо пуговицы, либо еще что-то, либо просто ничего, можно сделать узелочки, это не принципиально. Дальше нам понадобится маркер, ножницы, иголка и крючок номер 4. Все, давайте начнем. Начинаем вязать лапку. Лапок у нас должно быть 4. И начинаем вязать первую лапку. Набираю я 2 воздушные петли. И во вторую петлю от крючка я провязываю 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Провязали первый ряд, второй ряд провязываем. Второй получается второй, третий, четвертый и пятый ряд. 4 ряда мы провязываем 8 столбиков без накида по кругу. Без прибавок и убавок провязываем 8 столбиков без накида. В первую петлю я ставлю маркер и дальше по кругу провязываю 8 столбиков без накида в каждую петельку по кругу. Давайте так провяжем 4 ряда по кругу. Итак, провязали мы 4 ряда. Вот такая деталь получается. Лапку я не набиваю. Она у меня полностью пустая. Я складываю пополам. Так как у нас 8 рядов по кругу 8 столбиков, мы должны провязать вместе с одной и с другой стороны 4 столбика без накида. Значит, я ввожу в первую петельку и вот так вот в первую петельку на второй стороне детали. Вот 1, 2, 3 и 4. Вот такая лапка получается. Я обрезаю хвостик и закрепляю ниточку. Вот такая лапка получается. Я связала уже 4 лапки. Вот такие вот одинаковые. И давайте свяжем с вами голову. Так, набираю 2 воздушные петли. И во вторую петлю от крючка провязываю 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Первый ряд провязан, второй ряд все прибавки. Каждую петлю 2 столбика без накида. Хвостик вяжу вместе, провязываю в каждый столбик прибавку. В конце ряда у нас должно получиться 12 столбиков. Подтягиваю хвостик и вяжу дальше. Это 4-я прибавка. Дальше 5-я. И 6-я. Второй ряд провязан, у нас 12 столбиков по кругу. Третий ряд, снимаю маркер, провязываю 1 столбик без накида, ставлю маркер обратно. И дальше в следующую петлю провязываю прибавку 2 столбика без накида в одну петлю. Опять 1 столбик без накида в следующую прибавка. Так нужно провязать до конца ряда. Всего 6 повторений должно получиться, 18 столбиков по кругу. Давайте так провяжем до конца ряда. И дальше 4 и 5 ряд провяжем по кругу 18 столбиков без накида. Итак, провязала я до 5 ряда, 6 ряд. Снимаю маркер и провязываю 1 столбик без накида. Дальше убавка
за передние полупетельки провязываю убавку. Один столбик без накида, убавка. Один столбик без накида, убавка. Так нужно провязать до конца ряда. Дальше 7 и 8 ряд провязываем без прибавок и убавок, 12 столбиков без накида. Итак, я немного перепутала. В конце мы провязываем не 2 ряда по 12 столбиков без накида, а 3 ряда. То есть 7, 8 и 9 ряд. Провязали. Я уже набила голову холофайбером. Вот. Вот такая деталь у нас получается. Теперь нужно сложить пополам и провязать 2 стороны вместе. Так как у нас было 12 по кругу, значит у нас должно получиться 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Вот такая деталь получается. Обрезаем хвостик и закрепляем ниточку. Вот такая голова у нас получается. Глазки, ротик мы уже в конце сделаем, вставим. Так как мы утяжку делать не будем, мы можем просто глазки приклеить. Итак, начинаем вязать донышко с розовой пряжи. Набираю я 3 воздушные петли. 1, 2, 3. В третью петлю от крючка я провязываю 10 полустолбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Первый ряд провязан. Делаем воздушную петлю, соединительный столбик в первую петлю предыдущего ряда. Первый ряд провязан. Второй ряд. Набираю 2 воздушные петли, хвостик прокладываю вместе. В эту же петлю я провязываю 2 полустолбика с накидом в одну петлю, то есть провязываю прибавку. Дальше в каждую петельку провязываю 2 полустолбика с накидом в каждую петельку. В конце ряда у нас должно получиться 20 столбиков. Так, прибавка. Дальше просчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Провязали мы второй ряд. Теперь делаю соединительный столбик в первую петлю предыдущего ряда. Второй ряд провязан. Третий ряд. Опять поднимаюсь на 2 воздушные петли
В эту же петлю я провязываю 1 полустолбик с накидом. В следующую прибавка 2 полустолбика с накидом в одну петлю. Опять провязываем 1 полустолбик с накидом. В следующую прибавка 2 полустолбика с накидом в одну петлю. Так нужно провязать до конца ряда. Всего должно быть 10 повторений. В третьем ряду получается 30 столбиков. В конце мы делаем соединительный столбик. И так продолжаем провязывать. Четвертый ряд получается 2 полустолбика с накидом плюс прибавка. Так повторяем 10 раз. В конце 40 столбиков получается. Пятый ряд. 2 воздушные петли в начале. Дальше 3 полустолбика с накидом плюс прибавка, так повторяем 10 раз, в конце 50 столбиков, полустолбиков с накидом. Шестой ряд 4 полустолбика с накидом плюс прибавка, так повторяем 10 раз, в конце 60 столбиков с накидом. Так нужно провязать до 6-го ряда. 6 рядов. Давайте так провяжем, чтобы не удлинять видео. Итак, провязали мы наше донышко. Теперь следующий 7-й ряд мы будем вязывать все наши детали. Это голова, 4 лапки и будем вывязывать с вами хвостик. Итак, хвостик будем вывязывать тоже пряжей, что и лапки, и голова. Итак, начинаем. Я закончила, делаю одну воздушную петлю. Следующий 7-й ряд мы будем провязывать столбиками без накида. И в эту же петлю я провязываю столбик без накида. Ставлю маркер в первый столбик. Дальше второй столбик без накида. Третий. Четвертый. 5 и 6. 6-я петля и 7-я. 7-ю я не довязываю. Вставляю другую ниточку, вывожу петельку. Теперь провязываю 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель. Из третьей петли от крючка я провязываю 3 полустолбика с накидом. Это раз. Два. И 3. Довязываю уже розовой пряжей. Вот так. И провязываю по телу столбик без накида. Подтягиваю здесь хвостики. Вот хвостики подтягиваю. Вот такой вот хвостик у нас получился. Обрезаю ниточку, обрезаю. Эти ниточки мы потом спрячем в деталь. Дальше провязываю 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Провязав 6 столбиков, я буду вязывать лапку. Прикладываю лапку. Ввожу крючок сначала в лапку, затем за основание, за донышко. И провязываю 1, 2,
3 и 4. Дальше хвостик убираю и провязываю. Можно вместе с хвостиком провязать несколько. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Убираю хвостики. Мы потом все эти хвостики обрежем. Итак, беру вторую лапку и тоже провязываю вместе с лапкой 4 столбика без накида. 1, 2, 3 и 4. Провязав 4 петельки, вот провязав 4 петельки, я опять провязываю по донышку. Хвостик при этом тоже прокладываю. 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Подтягиваю хвостик и убираю. Дальше беру голову. Теперь провязываю 6 столбиков вместе с головой. Ввожу в первую петельку. Вот в первую. Раз. Так. Два. 3, 4, 5 и 6. Вот мы провязали голову. Теперь прокладываю опять. Не пропускаем петельки. Хвостик тоже провязываю вместе и провязываю 6 столбиков без накида. Это будет 2, подтягиваю, 3, 4, 5 и 6. Убираю. И теперь прокладываю следующую лапку. Ввожу. Нам нужно провязать вместе с лапкой 4 столбика без накида. 1, 2, 3 и 4. Теперь, не пропуская петельки, провязываем опять 6 столбиков
без накида по донышку. 2, подтягиваю деталь, 3, 4, 5 и 6. Убираю хвостик. Теперь беру следующую лапку, вот, и ввожу. Один, 2, прокладываю тоже хвостик, 3, 3 и 4 в самом конце. Все. Вот так вот мы провязали все 4 лапки, голову и вывязали хвостик. Хвостик вывязывали, потому что он маленький и нет смысла его вязать отдельно. Мы просто его ввязали. Вот такая вот деталь получается. Здесь мы проверяем, чтобы у нас не было видно. Здесь зафиксируем, давайте все ниточки спрячем, потому что потом мы будем вывязывать, саму сейчас основу будем вывязывать, и поэтому лучше сейчас все хвостики убрать и спрятать. Я, допустим, обрезаю хвостик и прижигаю вот так вот. И так с каждым. Оставляю небольшой и прижигаю. Все. Итак, давайте все спрячем. Итак, я спрятала все кончики. Вот такая вот деталь получается. Вот. И теперь начинаем вязать саму сумочку, стеночки сумочки. Значит, снимаю маркер и закрываю ряд соединительным столбиком. Теперь 8-й ряд я провязываю 60 столбиков без накида. Делаю опять воздушную петлю, в этот же столбик провязываю столбик без накида, и дальше по кругу я провязываю столбики без накида, 60 столбиков без накида. 8-й ряд без прибавок и убавок я провязываю 60 столбиков без накида. Здесь, там где хвостик, я сильно вот так вот в общем, дальше провязываю по кругу шестьдесят столбиков без накида, без прибавок и убавок. 8-й ряд. Давайте так провяжем по кругу. Итак, провязав до конца ряда, делаю соединительный столбик в первую петлю предыдущего ряда. Вот провязали мы 8-й ряд. Теперь с 9 по 17 ряд мы провязываем 60 столбиков с накидом в высоту. Я поднимаюсь на 2 воздушные петли. В эту же петлю я провязываю столбик с накидом. И дальше по кругу провязываю 60 столбиков с накидом. Тоже делаю в конце ряда соединительный столбик. Опять поднимаюсь на 2 воздушные петли. И так провязываю с 9 по 17 ряд.
с 9 по 17. Давайте провяжем. Итак, провязала я 17 рядов. Вот такой вот получается высота. Такая высота получается сумочки. И теперь последний ряд, 10-й, я делаю одну воздушную и провязываю 10-й ряд столбиками без накида по кругу. Обычными столбиками без накида. Давайте так провяжем до конца ряда. Итак, провязала я сумочку. Вот такая вот получается у нас. И теперь давайте с вами свяжем ремешок. Ремешок для нашей сумочки. Ремешок я буду вязать тоже с вот такой вот пряжи под цвет лапок. Вот. И давайте с вами свяжем. Итак, начинаем вязать лямочку для нашей сумочки. И набираю цепочку из воздушных петель. Нам нужно связать ровно 1 метр цепочки. Давайте провяжем. Итак, провязала я цепочку. У меня получилось 160 воздушных петель. Это ровно 100 сантиметров, то есть 1 метр воздушных петель. Дальше. Что я делаю? Значит, я вяжу, набираю, вернее, делаю накид, и в третью петлю от крючка, в третью петлю я провязываю 3 полустолбика с накидом в одну петлю. 1, сюда же 2 и сюда же 3. Дальше по всей цепочке я буду провязывать полустолбики с накидом. Мы должны провязать 156 полустолбиков с накидом по цепочке до конца цепочки, оставив при этом последнюю петельку. В последнюю петельку мы будем вязать другое количество петель. Давайте так провяжем 156 полустолбиков с накидом. Итак, довязала я до последней петельки. В последнюю петельку я провязываю 6 полустолбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Дальше по обратной стороне я провязываю тоже 156 полустолбиков с накидом. В каждую петельку хвостик я тоже вяжу вместе с деталью, прокладываю. И вот так вот провязываю. Давайте так провяжем до конца. Итак, довязала я. Вот остается у меня последняя петелька. И в последнюю петлю я провязываю 3 полустолбика с накидом. Делаю соединительный столбик в первую петлю предыдущего ряда. Обрезаю ниточку и закрепляю. Все, теперь давайте спрячем хвостик и будем пришивать к нашей сумочке. Так, начинаем пришивать. Я приготовила вот такие вот пуговицы, и мы будем пришивать с наружной стороны. Вот с наружной стороны вместе с пуговицей. Вот так. Вот так вот будем пришивать лямочку. И тогда она будет хорошо смотреться, потому что и будет украшение как пуговичка, и будет лямочка держаться, и не будет ни изнутри, ни снаружи, не будет некрасиво. Поэтому я вот придумала вот с вот такими вот пуговичками. Вы можете взять любые пуговицы, либо вы можете пришить обычно и связать какой-то цветочек и тоже пришить. Это если вы захотите лямочку не под цвет сумочки, а под цвет другой какой-то взять. Вот. Давайте начнем пришивать. Значит, вы поняли, да? Пришиваю я со стороны головы, вот напротив лямочку, и точно так же с обратной стороны буду пришивать точно так же.
Итак, пришила я лямочки с пуговичками. Надеюсь, у вас тоже получилось. Значит, первая лямочка, она находится напротив головы. Вот, вторая напротив хвостика. Вот, сразу напротив хвостика. Все, теперь давайте с вами свяжем шнурочек, который будет стягивать нашу сумочку. Для этого я приготовила Yarnart Jeans, тот, который изначально я вам говорила, и отматываю, ну, такой вот, я не знаю, метра 3, наверное, на всякий случай, чтобы у меня было приблизительно метра 3 пряжи. Я ее отрезаю. Складываю пополам. Вот. Небольшой кусочек оставляю для того, чтобы бусинку привязать, если у вас есть. Если нету, в принципе, можно и не привязывать, а просто связать. Я просто буду вязать цепочку из воздушных петель. Обычную цепочку, просто двойной нитью. Давайте провяжем. Итак, я провязала 100 петелек. Ровно 100 петелек. У меня остался небольшой хвостик. Я просто вытаскиваю и фиксирую цепочку. Все, провязала я 100 петелек. Теперь просто нужно вставить сюда бусинки. Вот так вот я вставляю, завязываю на узелочек. И единственное, что я делаю, я зафиксирую клеем узелок. Вот так хвостики обрезаю, беру клей, и фиксирую. Клеем. И точно так же вторую. И точно так же вторую бусинку. Но перед тем, как мы будем вставлять вторую бусинку, мы сначала одеваем иголочку и протянем шнурочек вот, и протянем шнурочек вот в нашей сумочке. Шнурочек я буду вязать вот сбоку, приблизительно смотрю, где у меня будет серединка, вот так вот складываю пополам, смотрю, где у меня будет серединка, и вот вставляю сюда вот серединка, поэтому я вставляю в петельку и через 3 петли буду вот так вот протягивать шнурочек. Здесь вернее, под самой лямочкой протягиваем. И точно так же вот. Можно через 3, через 4, через 2, то есть как вам будет удобнее. Чтобы это было симметрично.
вот. Вот так вот протянули. И теперь снимаю иголочку, обрезаю хвостик и тоже вставляю сюда бусинку, вторую бусинку. Точно так же завязываю. И фиксирую клеем. Итак, тесемочку, шнурочки я вставила, пусть они засыхают, подсыхает клей. А мы тем временем с вами пришьем голову к сумочке. Вот голову к сумочке пришьем. Вот, и вставим глазки и вышьем ротик. Значит, я фиксирую здесь обычной иголочкой с ниточкой. Фиксирую и прошиваю несколько стежочков. Теперь пришиваю конкретно, вот буду пришивать к сумочке. Итак, глазки вставляем. Пришили мы уже голову. Я пришила их в двух частях. Немножко ниже и немножко выше. В двух местах. Теперь вставляем глазки между третьим и четвертым рядами по бокам. Приблизительно, чтобы это было симметрично. Глазки я приклеиваю. Приклеиваю я на клей пистолет. На горячий клей. Так как я утяжки не делаю, то в принципе на клей пистолет можно приклеить глазки. Вот так. Они очень хорошо держатся, их невозможно. Я пробовала их высунуть, ну, практически невозможно вместе. Теперь я приготовила Ярнар Джинс черную ниточку. И просто мы вышьем с вами ротик. Вышьем ротик. Вот такой вот ротик. Теперь ввожу ниточку, вывожу там, где я заводила. Вот. На узелочек завязываем и прячем ниточки. Все, хвостик прячем.
В это же место вставляю, а вывожу в любое, чтобы спрятать узелок. Все, узелок прячется. Я обрезаю хвостик. И точно так же прячу второй. И обрезаю. Все, вот такая вот сумочка, черепашка у нас готова. Стягиваем нашу сумочку, завязываем на узелочек. И наша сумочка-черепашка готова. Если вам понравился такой мастер-класс, то ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Впереди еще очень много мастер-классов. Ну а на сегодня я вам говорю пока-пока.